80 Саратовской области посвящается... Как не любить мне эту землю, где мне дано свой век прожить, И эту синюю, и эту зелень, и трубку тайной воржи, Когда к тебе я припадаю в туманной нежности полей, В твоем тепле я вспоминаю ладони матери моей, как не любить эту землю. Oh <laughs> 三点钟。 уважаемые визовцы и гости нашего села, ответите наш знаменитый Саратовский калач. Народ огуляет, на тяжелый нас и Какой озвенел уж век его? Ветер, какой прошел, Стоит дравнин визовка одной из российских сел. Уходит домами за реку, глядится вечерний пруд. В земле прикипевшая нагревка. Здесь добрые люди живут. Весною здесь небо. Сочиного и заросных садов окрест. А Церквушка Рождества Христова венчает купола крест. Сирени здесь буйно кудряются, земля черная и влажна, Антоновка спелой славится, Лизовская сторона. А как светло и заманчиво звучат в красоте лесов, Березовая и звездный Солнечная или схоз. А все это вместе визовка. Одно из российских сел. Какой то звенел уши век его, ветер какой прошел. Приветствую вас, Люди добрые, наш поклон гостям и хозяевам села Визовка. Этот день села мы празднуем год 80-летия Саратовской области. Эта юбилейная дата празднуется повсеместно. Сегодня наш черед. С праздником Саратов и земля! С праздником, родное село! С праздником, дорогие визовцы!